Всем привет! Я практикующий психотерапевт и аспирантка по психологии. Сегодня мы рассмотрим, как женщины выражают интерес без слов. Все исследования, упомянутые в этой статье, перечислены в описании. Хотя некоторые исследования могут быть доступны не всем, я выбрала те, которые, на мой взгляд, наиболее полезны. Даже если у вас нет прямого доступа к ним, я кратко изложу их основные выводы и поделюсь своими интерпретациями. Начнем с одного из самых очевидных, но часто упускаемых из виду признаков – близости. Когда женщина старается быть рядом с вами, решая сесть рядом, даже если есть другие варианты, это может быть признаком интереса. Конечно, это не гарантия, но это важный признак. Как правило, женщины предпочитают сидеть одни или рядом с другими женщинами, особенно если вы незнакомец или просто знакомый. Поэтому, если она выбирает место рядом с вами, несмотря на наличие альтернатив, это часто является тонким сигналом влечения. Следующий сигнал появляется во время разговора. Вы можете заметить, что она становится более оживленной, улыбается, смеется, кивает или демонстрирует большую эмоциональную выразительность. Такое поведение не всегда преднамеренное. Оно часто возникает подсознательно, когда она чувствует влечение к кому-то. Психологически и даже биологически позитивная экспрессивность создает чувство безопасности и открытости, поощряя социальную связь и давая другому человеку, в данном случае вам, чувство комфорта, позволяя ему проявлять инициативу. Исследования подтверждают это. Исследования 1993 и 2011 годов показали, что женщины, которые сами отмечали влечение, часто вспоминали, что улыбались, кивали и смеялись чаще рядом с человеком, который им нравился. Исследование показывает, что эмоциональная выразительность усиливает привлекательность не только благодаря внешнему виду. Это подсознательный способ казаться теплой и доступной тому, кто ей интересен. Еще один явный сигнал – открытый язык тела. Когда женщина наклоняется к вам, поворачивается к вам лицом, разворачивая туловище или ноги в вашу сторону, или сохраняет открытую позу, она сигнализирует о своей восприимчивости и интересе. Напротив, скрещенные руки, отворот или сосредоточенность на телефоне часто указывают на незаинтересованность или отстраненность. Однако контекст имеет значение. Закрытый язык тела также может свидетельствовать о дискомфорте, связанном с темой разговора, а не с вами лично. Если вы обсуждаете что-то конкретное, например, политику или финансы, ее реакция может отражать несогласие или скуку, а не обязательно отсутствие интереса. Язык тела может меняться в зависимости от разговора. Если вы слегка смените тему и заметите, что ее поза стала более открытой, это, вероятно, означает, что ее ранее замкнутый язык тела был связан не с отсутствием влечения, а скорее с дискомфортом, вызванным самой темой. Иногда люди замыкаются в себе, когда им нечего добавить или они не уверены, что сказать. Еще один явный сигнал интереса – это едва заметные, непринужденные прикосновения. Легкие прикосновения к руке или плечу, не рукопожатия, ассоциируются с теплотой, доверием и влечением. Исследование 2007 года показало, что женщины часто используют прикосновения как форму согласия с ухаживаниями, то есть это их способ показать, что ваше обращение работает. Следует также ерзание, которое может быть проявлением нервозности в присутствии привлекательного человека. Это может включать в себя игру с украшениями, поправление одежды, прикосновение к подвеске на сумочке или даже перебирание мелких предметов. Эти жесты часто указывают как на влечение, так и на повышенную самооценку. Если она часто говорит о вас, когда вас нет рядом, упоминая ваше имя, интересы или подробности разговоров, это еще один сильный признак интереса. Когда она часто о ком-то думает, она естественным образом поднимает этот вопрос в разговоре, будь то с друзьями, коллегами или общими знакомыми. И, наконец, зеркальное отражение – мощный невербальный сигнал. Если она неосознанно копирует вашу позу, жесты или ритм речи, это показывает, что она глубоко вовлечена в общение.
Зеркальное отражение происходит, когда кто-то чувствует связь с вами и полностью присутствует в вашем присутствии. Надеюсь, это поможет вам понять эти тонкие признаки женского интереса. Если вам было полезно, не забудьте поставить лайк, подписаться, и увидимся в следующем видео.